Опаздывается? Извините. А вы что отдыхаете? Там На просто... курсе. В следующем туре вы должны продемонстрировать нам ваши актерские способности. А на каком материале? Вот текст. Репетируем сцену в этюдной форме, чтобы через час все было готово. Работаем. Спасибо. Спасибо. Дайте текст. Скажи. Не пропечатал? Ну ты одни на всех. Что это карточки читать? Там хоть что-то написано? Эй, отброс. Эй, отбросы! Эй, отбросы! Вы мне, офицер Краткин. Вам! Жалкое зрелище! Балласт, не обремененный мозгами. Назовите хотя бы одну причину не впаять вам по полу. Дай соль. На соль. Несчастные мы дети, ты Краткин, знай одно. Виновны наши предки, что катимся на дно. Мамаши наркоманки, Запойные отцы. От того-то все мы подлецы. По нашей Крапке нам так тяжело. Без ласки и заботы наше детство прошло. Мы не хулиганы, поверь нас хоть ты. В нас просто бездна доброты. Доброты, доброты. доброты, куча доброты, даже худший бог доброты. Какая слезливая история. А вы всем рассказали. А ты сначала ее знаешь? Судье расскажи. Погнали! Я врать не стану, семейка моя жуть. Все курят марихуану, а мне нельзя курнуть. Меня ведь не хотели, случайно я зачат. Да, я плох, но я не виноват. Слушайте, красные вы, это дурак. Судья ребенку этому не нужен никак. Сначала заметьте, что мальчик пути. Я нормальный, то есть псих. Да, я псих, Да, он псих. ты я тоже псих. И нормальный, каждый, то есть псих. Внимание, внимание! Суд постановляет, ребенок пошел по наклонной из-за проблем в семье. Так я проблемный из-за проблем? Мозгоправу его отведите. Это можно пойдем. Наша мать лучник, не мама морду бьет, дед морфием торгует, а бабка сильно пьет. Сеструха на панели, да своим занят брат. Разве странно, что я психопат? Слушайте, Крапки, вы редкий индюк. Вдруг вылечит ребенка лучше всяких наук. Как жертва системы, страшной душой. Социально он больной. Я больной, мы больны, тяжело больны, социально тяжело больны. Итак, на мой профессиональный взгляд, перед нами самый заурядный малолетний преступник. Опа! А детское хулиганство – это социальный недуг. Ему нужен социальный работник. Нет, подождите, а это не заразно? Я не думаю, что... Не попасть в рягу, ходят на подножку. Я должен стать трудягой, а значит халуем. Я не асоциален, я просто антидруг. От того на
глупость. Упрямый посла. Болезнь растет